Что, как, ребятки, у вас получается? Нормально? Что вы думаете об этом костре? Ничего особенного? Легко получилось сегодня развести костер? А что мы еще сегодня купили? Что будем жарить на костре? Нет, сосиски? Нет, мясо. Мясо? Блин, какое мясо? Блин, мясо. Если мы сегодня косулю поймаем, то, конечно, мы ее зажарим. Я думаю, навряд ли нам ее получится догнать, да? Да? Понятно. Ну что, сейчас мы попробуем подложить дров, да, наверное? Давайте. Андрюша у нас там все спички подсовывает. Аккуратно ручки не обожгите. Вот мы пожарили сосиски. Ну что, как, ребята, вкусно? Чё? Из лучших? Да, конечно. Что нам купить? Когда у тебя упадет, ешь с другой стороны. Дальше покажи, как ты ешь. Вкусно. Тарик, если слишком расскажешь, как ты ешь. Вот как у Андрюха какой. Да и у Дарьи не хуже. Он уже сосиска-то не осталось, сосиски. Все, ребятки, сейчас, наверное, хлеб будем жарить, нет? Сосисочки? Или сок сначала попьем? Сок. Сок! Наш тепленький сачок. Мы его сейчас попьем, да? Нифига не холодный. В машине ты жаришь. Дай мне поесть. Сосиска отменная, да, Дрю? Пойдем, Андрю, за соком, нет? Аккуратненько. О, палочку туда бросай.